Доброго дня, це Бос Тіві. Мене звати Сергій Сапко. Сьогодні в цій студії будемо говорити про оперу, оперету і нове слово для мене: зікшпіль. До нас завітали чудові люди зліва на право. Поїхали. Валентин Котенко, артист та вокаліст. Доброго дня. Доброго дня, Галина Григорчак, заслужена артистка України, також солістка і вокалістка. Дуже приємно. Максим Булгаков, режисер-постановник о цього зінкшпілю «Бастієн і Бастієна» Моцарта. І Юля Журавкова, режисер-постановник оперети Телефон. Доброго дня ласкаво просимо. Доброго дня до нашої студії. Давайте ж все таки розбиратися. Я знаю, що 2 і 17 червня у театрі Оперети буде відбуватися дві чудові вистави, значить. Басьєн і бастієна Моцарта. Це зиґшпзингшпільшпіль. Е і власне телефон буде. Давайте почнемо з телефона і спробуємо розповісти, що це таке. Юлі, до вас питання це надзвичайно весела опера буфа, також нове слово, <laughs> комічна, жартівлива, яка розповідає про сьогоднішню проблему, яка торкнулася, мабуть, всіх: проблему комунікації угу. про те, як важко. Сьогодні втримати цей момент живого спілкування, коли є спокуса у вигляді гаджетів, смартфонів, айпадів. І історія розповідає про закохану молоду пару. Він ніяк не може освідчитися, тому що вона весь час говорить по телефону. Чому ну, написав би смс-ку? Ну, врешті-решт, він подзвонив їй. Бачите. Я здогадався, що буде щось таке з телефоном зв'язане. Е, слухайте, ну це нова історія свіжа, чи це така вже? Цій де... історії рівно 70 років, 70 коли років. написав її Менотті. Але він, як геній, передбачив, що буде чекати на нас уже в нашому столітті. І сьогодні мені здається, ця опера ще більш актуальна, ніж була тоді. Е, слухайте, ну адаптація під мобільний телефон все ж таки буде, чи це буде. Так. Буде все це буде мобільний телефон, ага. тому що я хочу задіяти е, і Інстаграм, угу. е, який сьогодні є також дуже популярним момент. Е, що стосується селфі, фотографій, це також буде все використано в постановці. Е, наскільки багато людей задіяно в постановці? Я був у театрі оперети і там прям. Диригент, оркестр стоїть дуже чудово, і сцена повноцінна на якій можна задіяти ну, багато людей. Скільки задіяно саме у цій у опиток? нас також дуже велика команда, прекрасний оркестр театру оперети, диригент, постановник Назар Якобенчук, і акторів всього двоє на сцені. Угу. Ось Галина Григорчак, виконавиця ролі Люсі, і Кирило Басковський і Валентин Котенко, які на ролі Бена. Галина, ви і в житті так багато розмовляєте по телефону, як у п'єсі чи ні? Якраз навпаки. Я не не а нічого. Ну, а я якраз, якраз навпаки <с мені. Трошки було вжитися в цю роль, але в принципі за характером я десь схожа на Люсі. Мені дуже подобається цей матеріал. Це музика. В принципі, це вперше така сучасна опера, яку я взяла в роботу. До того я співала окремі там арії сучасних композиторів, чи е, були ще експерименти, де там в ансамблі співали. А опера це вперше. І мені дуже подобається саме цей спосіб виразності, який миноті придумав. Це буде дуже цікаво. Мне тоже цікаво подивитися. Давайте разберемся, Что такое зингшпиль? Максим, зингшпиль. Конкретный перевод с немецкого: это играть, это петь и играть. Зинг петь, ага, шпиль играть. Шпиль -играть. Да. Это предшественник оперы був, французской известной mm -hmm. такого направления жанра. Да? Ну, вот. В Германии, в Австрии очень развито было такое понятие, как, вот, как мы говорим с вами Зингшпиль. 12 и 12-летний Моцарт написал такое прекрасное произведение, как Бастены и Бастены. О чем в нем О чем оно? О любви. О любви. Но это такая вот как бы сказка. Есть колдун. Колдун, привет, Да. Колдун, есть влюбленная пара. Абсолютно наивная вот. И что объединяет с современным миром То, что, как и тогда, были проблемы заработка Достатка в семье Чтобы молодая семья развивалась И вот Калас не очень, скажем так, хороший человек Послал Бастиена в город он такой вот гулящий парень там Забыл на время Что его Бастиана ждет В, в родном селе вот. И он все-таки понял Вернулся обратно Он, скажем так, пытался заиграть К бастине все это время Собственно, для этого он и отправил э, Ее молодого человека в город Но наивность любви Настолько сильна Что даже чары э, Коласа, колдуна Превозмогла. Uh -huh. вот. а, этот спектакль будет решен в стиле мистического сериализма. Uh -huh. То есть мы немножко отходим, скажем так, от э, сказки, от э, полей и овец, потому что бастены и они пастухи. Uh -huh. вот. То есть мы это все в какое-то другое измерение переносим и э, прыгаем от нашей, собственно говоря, современности. Э, к Валентину вопрос. Я так понимаю, что вы участвуете в, и в той, и в той постановке. Да. Э, насколько сложно, ну вот для меня, например, всегда было там по сцене сложно учить тексты, выучивать там две, ну то есть две работы одновременно, это ну, сложно. Сложно, в принципе, по срокам обычно, потому mm -hmm. что они достаточно сжаты, поэтому... В телефоне были трудности как с музыкой, так и с текстом, потому что ну, я пою такую музыку как бы впервые. Uh -huh. И бастиены, «Бастиены, это тоже было достаточно сжато, поэтому это была так, суточная работа такая. Ты постоянно ходишь, повторяешь, повторяешь, повторяешь. Тут работа с режиссером, тут музыка, тут в общем. Тут оркестр, ну, тут Я думаю, мы... Потянем. Как много времени уходит на репетиции вообще подготовка одной постановки, да, вот на сцене полноценно до премьеры? Сколько занимает к режиссерам вопрос больше? И понимаете, тут есть несколько этапов. То есть, пройдя первый этап, ты приступаешь ко второму. Первый этап это, естественно, задум, задумка, и техническое воплощение. То есть организация художника, организация музыкального материала, репетиционная, именно музыкальная часть репетиционная, а потом уже на ножки, на мизансцены и все остальное. И вот в зависимости от того, как будет подготовительный период, то есть технически, по декорациям, по костюмам, от этого уже будет э -э как бы страдать или не страдать а последующие, скажем так, этапы, э -э развития постановки. Но как правило, если при при прочих равных условиях, если все так благополучно складывается, то идеально вот месяц именно репетиционный э, на мезонсенах, на оркестре. Вот хотелось бы всегда так, что хотел чистый месяц сценических репетиций. Но не всегда так получается, и поэтому приходится далеко не всегда. Да, при, при приходится суточно, потому что у у нас очень большие в театре, скажем так, <coughs> объемы. Вот, это очень прекрасно на самом деле, но э, актеры во многом заде, э, участвуют за деньги. Участвуют, и они достаточно на разрыв, но я должен отдать должное нашим трудоспособности их, нашим актерам. Оркестру нашему, нашим дирижерам потому что это. Ну, титаническая работа идет. Ну, собой, мне то тоже так кажется. Я был на одной из постановок в, в театре опереты, да. Большая команда, много людей, и, и это слаженная работа, действительно. То есть это требует подготовки, в любом случае, да, как да. любая сценическая, э, сценическая работа. Мне интересно, насколько сейчас, вообще, в, там, в 21 веке, да при учете всех телевизоров, интернетов, коммуникаций, социальных сетей и всего остального, насколько люди обычные простые вообще требуют, да, насколько большой спрос на оперы такого характера. А, понимаете, конечно, хочется это все отменить, чтобы люди ходили только в театр. Но есть такие моменты, когда э, человек, сидя за телевизором, за компьютером, телефоном, он начинает скучать. Mm -hmm. Почему-то, вот, потому что театр это такое уникальное вообще явление, что можно и так, и так, и так. Но это такой вот живой, он никак, театр никогда не умрет, он будет э, э, трансформироваться, что-то новое будет появляться. Но основа театра живого общения, живой музыки особенно, потому что да, запись, YouTube все хорошо, но человек не слышит живого, живой скрипки, живой флейты, понимаете? И, и это, это вызывает такие эмоции. Почему, да, говорят, классическую музыку слушайте. Да. А если ты еще и живьем ее слушаешь, и люди действительно скучают. И э, наши театры, не только вот оперы, а и опереты, мюзиклы – а человек скучает за этим, и поэтому у нас э, слава тебе, господи, зрители идет и, и, и хорошо идет, потому что есть что-то такое, что не заменит ни телефоны, ни, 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 ни что. Э -э, какой возраст зрителя, который идет? Мне интересно, расскажите. Дуже разного века глядачей. Взагале мне подобается то, что оперы, которые будут представлены на данных премьерах. Це опери, які будуть цікаві молоді. Менотті, наприклад, взагалі знайшов новий підхід до оперного жанру. У нього була мета зробити цей жанр близьким для глядача. Він прекрасно знав і любив популярну музику. І тому це опери надзвичайно життєрадісні, які будуть зрозумілі кожному. Що, що з музикою? Ви кажете, життєрадісна музика. Чи, чи можна взагалі знаєте класичну якусь річ, класичну оперу, які 70 років, як ви кажете, взяти і адаптувати, наприклад, під там не знаю, музику сучасних виконавців? Наприклад, це така ідея. Можна все, але вона цього не потребує. Якщо ви прийдете, то ви відчуєте, коли музика. Слідкує за кожним за кожною емоцією акторів персонажів, за всім, що відбувається? Вона сама розмовляє як і ще один третій персонаж, то це просто фантастика. Це дійсно жива історія, яка відбувається на твоїх очах. Цього не можна нічим замінити. Максим, а ви як режисер, що думаєте, можна ли створити оперу на сучасному бекграунді на сучасній музиці? А сейчас очень много э, современных опер. Давайте разберемся, что вы имеете в виду. Мы берем классическую оперу и пытаемся ее аранжировать э, в современных инструментах, электронных и современным подходом. Или же мы берем чисто классический вариант и за счет э, мизансцены, за счет э, природы существования, стиля существования актера на сцене, мы эту музыку современностью до дополняем. Вот в чем вопрос. Ну, мне бы хотелось, например, э услышать в исполнении живого оркестра какие-нибудь там э хаосовые ритмы или что-то там условно… У нас есть ли? такое. интересно. У нас есть такое. Есть. У нас есть прекрасный балет «Моцарт on где первая часть идет чисто классическая «Моцарт», mm -hmm. вторая часть у нас идет современная, она в джазовой обработке. Mm -hmm. Пожалуйста, все, что хотите. У нас есть концертные номера, которые идут в очень неожиданных для э, симфонического оркестра обработках. Все есть. Но вот что относительно э, наших с Юлей работ, да. Нет смысла. Mm -hmm. Нет смысла, потому что <к легко> то, как мы решаем это э, сценически, это уже э, открывает нам музыку Моцарта немножко по-другому. Uh -huh. Потому что Моцарт настолько... Поэтому он и классик. Да? Поэтому он и считается солнечным. Что он настолько богат, многогранен и, и, и глубок, что там можно и так, и так, и так. Главное, был бы талант почувствовать это все, понять, найти что-то, какую-то другую грань, которую не видели люди раньше. Ну, в силу разных э, исторических, социальных э, ситуаций. Вот, потому что мы все равно как-то развиваемся. А, да, можно сказать, что ничего не меняется, все, все повторяется, да. Но что-то по-другому происходит. Р р разное восприятие, разный не, путь к нахождению истины. Да. Точно так же и музыка. И Моцарт... Спасибо ему большое, что он дает эту возможность безгранично. Благодарю вас. Очень интересно и содержательно. Я даже, наверное, схожу на вот эти две премьеры. Конечно. Конечно. Мальчик. Мальчик. <смех> <смех> Спасибо большое за визит. Опять же, представлю всех. Валентин Котенко, Галина Григорчак, Максим Булгаков и Юлия Журавкова. Сегодня в студии Абос ТВ. Меня зовут Сергей Сапко. Напитывайтесь культурой, друзья, ходите слушайте оперы и опереты всем пока всем хорошего дня увидимся до побачення до свидания